Так, ну что, у нас сегодня день farcopa.ru, ребят. Приехали заменить, ну, либо болт, либо закладную. Вот с этой стороны, ну, короче, с двух сторон он крепится в раму. С этой стороны болт один невозможно затянуть. И есть стук такой, тук. Когда автодом тянешь, прям так, тук, тук, постукивает. Я думаю, вы в видео все это слышали. Вот. Нужно заменить один болт, и в принципе все, и должно быть все в идеале. Вот я уже, видите, заехал на такого рода подъемничек. Сейчас все будут делать. А в соседнем боксе стоит BMW, на нее ставят новый фаркоп. Кстати, забыл сказать, что гарантия на фаркоп 3 года. Круто. Так, ну что, короче, по работам. Заменили один болт, который вкручивается в раму. Ну, не в раму, в кузов. Их там два, с каждой стороны по два. Здесь два и здесь два. Ну вот, у одного то ли вот резьба поржавела, то ли когда подтягивали, перетянули. Ну, короче, в итоге мне еще сделали. Мне десятку болт заменили на 12. 12. И теперь все должно быть готово и идеально держаться. Ну, в принципе, так ты его и не сдвинешь, только с автодомом чувствуется, ну, такой получается маленький стук, тук. И не забывайте, ребят, фаркоп обязательно нужно протягивать. Если появился такой звук уже, и вы протягивали, значит, что-то с закладной, либо с болтом. Так что вот такая вот процедура. И видите, гарантия 3 года, Farcop Pro. Ну, реально молодцы, приехали, все сделали. Если они за это возьмут деньги, я тогда вам напишу, сколько это стоило. Но не важно, все равно однозначно это стоит того. Это с этим ездить нежелательно, возить грузы, потому что это все большая ответственность. Все, ребята, на этом всем пока.